Привет! Давай сегодня прочитаем стихи для самых маленьких. Колыбельная для зайки. Мама зайчика качала, ветер гладил сонный лес. Мама зайке обещала сон про чудо из чудес. Спи, ушастик, спи, мой сладкий, лапкам надо отдыхать. Я волшебную кроватку положу тебя поспать. Для простынки шелковистой дали розы лепестки. Для подушки хмель душистый дал пушистые ростки. Одуванчиков воздушных в одеяло я вплела. Спи, мой славный, спи послушный, ночка темная пришла. Зайка спит в пижаме чистой, у кроватки ночничок. На ромашке бархатистой дремлет яркий светлячок.